Где тупоумию конец? Где вдохновению свинец? Чтоб не слушать боль затылка, в потолок очей не бить, приходи, чернил, бутылка, буквы перышком лепить. Время, ты неслышно ходишь, отмечая стрелкой путь. Влево маятник отводишь, он летит обратно с треском. Время кажется отрезком. Вопрос, надо ли время? Мы ответим: время будь. Мы отметим время буквой